ты сам у себя воруешь свою жизнь. Ты сам у себя воруешь свое время. Ты сам у себя воруешь все возможности. Ты сам уничтожаешь себя. Пока ты будешь продолжать тупить, пока ты будешь продолжать сидеть на месте, пока ты не будешь нихуя делать, ты будешь уничтожать себя, уничтожать своих окружающих, уничтожать своих близких. А самое страшное, ты будешь уничтожать свою жизнь. Ведь рано или поздно ты все равно сдохнешь. Это неизбежно, это факт. Вопрос в том, как ты проживешь эту жизнь, как ты используешь этот подарок, который тебе подарили. Ведь каждая секунда твоей жизни, она укорачивается. Вот ты глазами моргаешь, и твоя жизнь укорачивается. И что ты сделал для того, чтобы прожить эту жизнь именно полноценно? Что ты сделал для того, чтобы прожить эту жизнь в полном объеме? Чтобы полностью испытать, прочувствовать, что такое жизнь, как жить, как радоваться жизни, как получать удовольствие от жизни, как нести добро и благо. А ты тупишь. Сидишь на диване, блядь, и тупишь. Ну, продолжай тупить, продолжай деградировать, продолжай медленно умирать. И за то, что ты уебал свою жизнь, за то, что ты не пользуешься своей жизнью, не проявляешь уважения к своей жизни, ты в конце этой жизни обязательно получишь пиздюлей. Причем таких пиздюлей, что мало не покажется. Для того, чтобы изменить жизнь, тебе нужно, сука, понять, нахуя она тебе дана. Тебе нужно осознать, блядь, что жизнь тебе дана для чего-то, понимаешь? У тебя есть, блядь, призвание, ты должен, блядь, заниматься своим любимым делом, ты должен развиваться, ты должен, блядь, реализовываться, быть реализованным. Пойми, если ты, сука, не поймешь нахуй, тебе просто пизда. Тебе пизда. И, блядь, это точка, понимаешь? Поэтому думай, сука. Думай, как это сделать. Думай, зачем это делать, блядь. Думай, почему это делать. Начинай, сука, думать. Включай мозги, блядь. Не тупи, нахуй. Начни, блядь, с себя. Начни инвестировать в себя. Начни, блядь, развиваться. Начни искать информацию. Начни менять, блядь, свое мышление. Начни менять свои убеждения. Начни менять свои мысли, блядь. И действуй.